Если кашель возникает, начинается с першения в горло, как бы так пациент говорит, ему хочется отхаркнуть, у него дискомфорт в горле, то причиной такого кашля может быть так называемая гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, ГЭРБ, когда идет заброс содержимого желудка до аденального содержимого в пищевод, а оттуда в ротоглотку, что вызывает раздражение окологлоточного кольца и вызывается вот такой кашель. Такой же кашель может возникать при симптоме постназального затека. Это при воспалительных процессах в лор-органах, риниты, синуситы, когда идет затекание слизистого, отделяемого позади стенки глотки. Это также раздражает окологлоточное кольцо и вызывается вот такой кашель.